я в своей жизни до этого могла смешать там, я не знаю, водку с соком. И тут я, значит, новогоднюю ночь уже там кручу какие-то там эти там мохито, мохито. Э, Маруся фотограф, и мы за это прям неделю жили в баре, причем бар вот так вот, бар, море, пляж, там, ну, как у Христа за пазухой. То есть, э, в США сейчас Маруся, в она, значит, э, опять не работает что делает? То есть большинство каких-то работ было вот прямо на месте. Решалось там покормить свиней, там еще что-то. То есть я перепробовала столько каких-то занятий, о которых я до этого вообще ни малейшего представления не имела, но на самом деле очень просто найти работу. Нам как-то дали значит, задание расписать трейлер фурона, написать эмблему погони белорусских. Мы зачитали, это было как 12 стульев, киса, вы рисовать умеете? Вот вы так же стояли, что-то рисовали, у там 100 долларов заработали. У нас постоянно какие-то вот такие авантюрные очень были заработки, халфуры, но у нас не было другого пути, потому что иначе мы не продолжали движение. Поэтому там я и собрала бесплатную еду, как где-то поработать, как что-то переживать где-то. Вот, в этом я умею. Аня, я хотел